Ребят, всем привет. Всем газелистам. Недавно появился стук. Такое ощущение, как будто, блядь, в башке, нахуй. Вот это снимаешь фишечку, то есть первый цилиндр, блядь, такое ощущение, как будто в блоке, нахуй. Короче, вообще пизда, нахуй. Значит, отсоединил ремень. Вот у нас ремень. Помпа, генератор, нахуй, шкив коленвал, он нахуй крутит. Блядь, шум не перестал, короче, завел, шумит, ебать. И потрогал шкив на коленвале, который. Он весь болтается, нахуй. Как проститутка. Соответственно, кто делал, не затянули его. И, соответственно, там шпонка разъебала и шкив. Демпфер он называется по-другому. То есть, и, соответственно, на валу тоже, куда шпонка вставляется, то есть, получается, тоже там свое посадочное место тоже разъебало. А стук был вообще страшный, нахуй. Вот, ребят, что стало с шпонкой. Вот наша шпонка стояла, видите, да? Край здесь узкий, а в конце как разъебло, вот с этой стороны. Он стал очень широкий, нахуй. То есть, соответственно, уже под замену, нахуй. Ну, иначе опять разболтается, опять разъебется, нахуй. Весь коленвал разъебете, нахуй. Будет пиздец, нахуй, короче. Машина больше нахуй не поедет. Вы чё, блядь? А как правило, на газелях зарабатывают нихуя. Копейки. Еще раз тут без мат. И вот смотрим, видите, как шайба. Здесь стоит шайба, она лопнула, короче. Вот. И еще смотрите, когда кучу все нахуй набило. Видите? Вот пиздец. Заменяем нахуй шайбу. Шкив новый. Шпонку. Шпонка может быть не подойти. Если она не подходит, вы не долбите. Вы можете просто шкив нахуй вот здесь вот лопнет. Ну, немножко краешек лопнет. Шкив. Если шпонка не подходит сюда, ну, прям здорово не подходит, вы молоточком попробуйте, но потихоньку. Если он не заходит, ее лучше подточить, потому что вы расколите вот этот край вот. Он тоненький здесь, то есть молотком убьете, и он нахуй расколется. Так-то можно, ничего страшного есть, но, блядь, это нежелательно. Ну, не надо вообще, это зачем это? Новый купить и расколоть надо. Просто подточить, и все. Вот она, шпоночка новая. Вот. Видите, сюда-то она подходит, ебать. А в новый, вот она чуть болтается, а в новый она хуй подойдет. Вот эта шпонка. Ну, смотря какой фирмы там есть, то есть начинать с там дешевого 1300, а заводской, по-моему, 1900. То есть заводской, может, подойдет она. Китайцы, хуяйцы там что-то наделают, и не подходит. Ребята, подписывайтесь на канал, ставим лайки.